Сегодня мы с вами поговорим о гастроэзофагиальном рефлюксе. Между пищеводом и желудком находится нижний пищеводный сфинктер. В норме он должен полностью смыкаться, и все желудочное содержимое в пищевод не должно попадать. Когда есть гастроэзофагиальный рефлюкс, все, что есть в желудке, начинает попадать в пищевод. Из этого начинают возникать разнообразные жалобы. Самые главные гастроэнтерологические жалобы – пищеводные. К ним относятся изжога, тошнота, рвота, чувство комка в горле, повышенное слюнотечение и боли в животе. Также есть внепищеводные проявления. К ним относятся частые бронхиальные астмы, особенно приступы по ночам, рецидивирующий кашель, особенно по утрам и по ночам, частые пневмонии. Есть кардиологические проявления, к ним относятся боли за грудиной, стенокардия. Также есть стоматологические проявления, к ним относится частый кариес. И есть отоларингологические проявления. С гастроэзофагальной рефлюксной болезнью к лор-врачу обращаются пациенты очень часто. Даже сами они этого могут и не подозревать, особенно маленькие детки. В первую очередь мы обращаем внимание, это если ребенок часто длительный период, можно сказать, кашляет, длительный насморк, возможно, даже длительные отиты эксудативные, да, непроходящие. И, конечно же, это постоянное стекание по задней стенке глотки, что и приводит к кашлю. Да. Таких пациентов мы начинаем обследовать, смотреть, и мы видим уже по слизистой носоглотке, можем определить, есть гастроэзофагальная рефлюксная болезнь у детей или нет. Гастроэзофагиальный рефлюкс у детей раннего возраста может проявляться частыми срыгиваниями. Срыгивания могут быть фонтаном, либо со столовую ложку. Срыгивания могут быть во время кормления, после кормления. У детей более старшего возраста гастроэзофагиальный рефлюкс может проявляться только в виде поперхиваний и невозможности глотать жидкую или твердую пищу. И есть особенности с аппетитом. То есть у ребенка может быть снижен аппетит или избирательный аппетит. Допустим, мясо в котлетах он ест, а мясо кусковое, вареное, есть не сможет. Но это не прихоть ребенка, а невозможность ввиду нашей с вами проблемы. У взрослых, конечно же, диагностика немного попроще проходит, потому что взрослые люди, они более, скажем, податливые на осмотр. Детки, конечно, немножечко к осмотру, скажем так, расположены труднее, для осмотра поддаются труднее, чем взрослые люди. Но сейчас мы нашли выход, у нас сейчас появился гибкий риноскоп, и им мы можем посмотреть не только саму носоглотку, но и гортаноглотку, что позволяет уже оценить уже даже ларингеальный рефлюкс, то есть затекание в саму гортаноглотку. Чем консервативно, то есть при помощи препаратов. Когда есть 4-я степень, мы консультируемся с хирургом, но все равно сначала пытаемся лечиться консервативно. Чтобы познать, есть у вас рефлюкс или нет, нужно прийти на прием к гастроэнтерологу. В зависимости от вашей ситуации будут назначены соответствующие обследования. Это может быть либо УЗИ желудка, либо рентгеноскопия желудка, либо ФГДС. И в зависимости от их результатов будет решена дальнейшая тактика лечения. К чему может приводить гастроэзофагальная рефлюксная болезнь? Осложнений очень много. В первую очередь, конечно же, это увеличение лимфоидной ткани. С такой патологией, конечно, к нам приходят часто дети разного возраста. То есть это аденоиды или аденоидная вегетация, как мы говорим. Очень интересно, что если мы назначаем диетотерапию на короткий период времени, даже, я проводила несколько раз такие эксперименты, через некоторое время дети приходят с абсолютно нормальной носоглоткой, то есть сами аденоиды уменьшаются до 1-й степени и уже проходит само воспаление. То есть это очень-очень взаимосвязано. И конкретно гастроэзофагальной рефлюксной болезни мы отдаем очень большое предпочтение. Дообследуем пациента, если он трудно поддается лечению обычной, скажем, терапии, да, противовоспалительной, и отправляем уже на дообследование, как правило, это чаще всего УЗИ с водной пробой,
то есть мы смотрим, есть ли затекание обратно желудочного сока или нет. Ну и, конечно же, отправляем к гастроэнтерологу на дообследование, то есть уже на более, скажем, такие более точные обследования, которые назначает сам гастроэнтеролог. Помимо медикаментозной терапии, пациенту на приеме также назначается постуральная терапия, то есть пациент должен правильно спать. Даются рекомендации по физическим нагрузкам, также даются рекомендации по ношению одежды и даются рекомендации по диете. Их длительность, сколько их исполнять. Также пациенту рекомендуется вести пищевой дневник, в котором он записывает, что он кушает и после чего у него возникают какие-либо жалобы. В своей практике мы встречаемся чаще всего, как я уже говорила, пациенты с аденоидными вегетациями. Мы смотрим, что у пациента воспаленная носоглотка. При ларингоскопии, то есть при осмотре гортани, мы можем уже увидеть сами затеки соляной кислоты, то есть такие дорожки, именно воспалительного генеза. И уже назначаем конкретно терапию. В принципе, такие пациенты очень хорошо поддаются терапии. В первую очередь это диетотерапия, то есть это изменение образа жизни ребенка, поднятие головного конца на 45 градусов. Конкретно уже медикаментозную терапию это 100% назначает гастроэнтеролог, но нам хватает обычно диетотерапии на нашем приеме.